Дам всю информацию о тебе Дмитрию. Если все ок, то я пришлю тестовое задание. Будешь готова, если что, выполнить тестовое? Да, буду готова. И что? Каста здесь. Да. Давай. Пока кто-то там шепотом где-то там дисит, вот это басата к нам за кулисы прет эта атака, мы впятером. То в Сибири где-то, то где-то под Питером, пейтером в кругу друзей ваших давнишних. Андрею